Кашель – самый распространенный симптом, сопровождающий любые воспалительные заболевания верхних дыхательных путей. И нет людей, которые бы в жизни не встречались с такой проблемой. Народные способы лечения кашля базируются на традициях, корни которых уходят в седую старину. Спросите любую пожилую женщину, и она вам посоветует несколько проверенных практикой рецептов лечения кашля, среди которых обязательно будет такой: 500 грамм кипяченого молока, чайная или столовая ложка сливочного масла. Кто может, как воспринимать это, кто больше, кто меньше. Чайная ложка или больше немножко меда, пол чайной ложки питьевой соды. Стакан этой теплой смеси поможет уменьшить и облегчить кашель. К этому добавить втирание в область грудной клетки гусиного сала на ночь. Можно обвязываться шерстяным платком, чтобы согревание было хорошим. Можно использовать также при этом теплые ингаляции или попросту подышать над горячей сваренной в мундирах картошкой. И такой бабушкин рецепт помогает в комплексе избавиться от недуга в самом начальном его периоде. Аптека предложит вам готовые препараты, состоящие из натуральных трав, но, пользуясь домашними средствами, можно в самом начале остановить развитие бронхита, предупредить осложнения, и по возможности непременно больного должен осматривать врач для того, чтобы решать о дальнейшей тактике лечения.